Со мной и спутники мои, все девять месяцев надежды, все девять месяцев любви, и вы опять со мной, как прежде, друзья неповторимые мои, все девять месяцев надежды, все девять месяцев любви. Це надежден. Всі дев'ять місяців. Любві. Наші вітання усім, хто приєднався до ефіру того каналу Запоріжжя. І не випадково на початку програми пролунала чудова пісня Дев'ять місяців тому що сьогодні будемо говорити про казковий час. Вагітності, і будемо робити акцент на те, що впливає на інтелектуальний розвиток дитини, яка ще знаходиться в животику у мами? Я з задоволенням хочу представити вам наших експертів: це, по перше, психолог, керівник клубу Дев'ять казкових місяців Юлія Стрельченка. Доброго дня, моя шановна, і тренер з йоги для вагітних жінок Валерія Дейдей. Доброго, Доброго дня, дня. мої шановні. і чи дійсно от перше питання? Чи дійсно дев'ять місяців вагітності можуть стати? казковым часом для Жинки и для батька майбутней детыны. Действительно, период в 9 месяцев один из самых важных периодов, да? потому что идет закладка всех систем, идет не только формирование тела, но и всех эмоционального состояния, лингвистических способностей, даже внешнего облика. И этот период очень важный период для всей последующей жизни человека. Но нужно понимать, чтобы Беременность была счастьем, чтобы ребенок развивался в счастливой атмосфере мама должна быть счастливой мама должна быть наполнена этим счастьем это состояние счастья целостности оно должно быть mm -hmm. внутри и тогда этот период действительно наполняется только прекрасными моментами потому что беременность настолько удивительный момент когда мама просто наслаждается этим устанавливается связь с малышом ни в один такой момент в жизни больше не повторится настолько э, связь с ребеночком с мамой mm -hmm. да, я да я хочу благота. сказать что самое главное Достижение счастья женщины зависит от того, чтобы она находилась в настоящем моменте времени, да? mm. находилась в беременном состоянии. Да? Не как мы иногда наблюдаем, что беременная пробегала всю беременность, да, женщина пробегала всю беременность и даже не успела понять это счастье, да? потому что сама она была не в счастливом состоянии. Когда достичь этого состояния, мы учим женщин э, на занятиях, и очень хорошо э, сейчас транслируется такая фраза «быть здесь и сейчас». Да? Вот мы учим женщину быть здесь и сейчас в состоянии беременности. Угу. Ну чому торкнулася торкнулася сьогодні нашої теми? Тому що моя подруга, яка знаходиться за кордоном, працює акушером-гінекологом, угу. так в дуже великій клініці. Вона мені написала, чому ви не говорите про те, що впливає на ліктуальний розвиток немовля, ще коли дитина не народилася. Угу. Бо так. дуже є така думка, так і фахівці стверджують, що на дитину впливає те, що мама. Бачить, что мама чует, так что рассказывает батьку, яка музыка лунає, это правда, чи нет? Знаете, сейчас вот пришла на ум одна притча, достаточно известная, да, да, да. когда к мудрецу пришел женщина за советом, да, когда мне начинать заниматься со своим ребенком, и а когда же вы родили его, да, и только вчера. И Он так грустно сказал, вы знаете, вы опоздали ровно на 9 месяцев и один день. Очень много исследователей и зарубежных, и отечественных занимались этим вопросом до родового воспитания, потому что э, вот период беременности он делится на эмбриональный, фетальный, плодовой. И вот эмбриональный самый первый. Первые два месяца самые важные для ребенка, потому что идет полностью закладка всех нейронов, нервных окончаний. Очень важно мамино состояние наполнять. Mm -hmm. Действительно, и музыка, прекрасная музыка, уже научно доказано, что ребенок развивается со стопроцентным слухом. Шопен, Вивальди, Чайковский детский альбом, столько прекрасного есть, когда мама просто входит вот в этот резонанс, мама живет в состоянии любви. И когда идет формирование на каждой неделе, да, нужно развиваться, развиваться вместе с ребенком, потому что нейроны не просто запоминают эту всю информацию, как после рождения, они формируются на той базе, которую мама получает из внешнего мира, да, и формирует внутренний мир ребенка, потому что внутренний мир формируется через маму, через ее состояние. Угу. у нас студия очень часто бывает Владыка Лукархи, угу. писков Запорізький, Молицопольский. Вин, э, каже, что потребно читать обязательно каски сказки. Да, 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 да. это И мы видим, ей, ещё не народилась, так разные уже думать, есть некоторые исследования, да, когда папе рекомендуется э, читать сказки, гладить мамин животик, играть машинкой на животике, устанавливать да, этот играть. связь, да, угу. до, еще в до период. Угу. и тогда ребенок рождается абсолютно счастливой личностью очень важно понимать задачу да зачем вам нужен ребенок ведь все мы хотим чтобы это был успешный человек счастливый человек и очень важно именно вот эту закладку дать именно внутриутробный период сказки очень хорошо влияют на и на спокойствие ребеночек ребенок успокаивается и колыбельные которые мама поет перед сном потом эти песни ребенок вспоминает после родов уже тоже успокаивается и э, тактильные все ощущения, да, когда мама гладит животик. Очень важен такой момент, когда мама гладит животик, э, не говорить ничего плохого. Да, потому что если только она будет гладить и говорить, это идет как программирование, как гипнотизер маятником. А вот программировать на хорошее, да, ты у меня самый счастливый, ты у меня самый успешный. У тебя будет все да, прекрасно, этот работаем. прекрасный мир. И мама формирует, делает такую закладку действительно на успешную mm -hmm. личность. Валерия, mm -hmm. mm -hmm. да да, что да, так. мама это первая вселенная, ребенка. Да, и вот тот опыт который она пережила даже до, до беременности во время беременности mm -hmm. да, это определенная закладка действительно на физическом уровне ребенка да, и он будет чувствовать состояние счастья если мама будет ему дарить любовь уже в утробе матери, матери да, ребеночек получает эту любовь и он будет хотеть появиться сюда да, там где любовь и у него не будет складываться состояние что я здесь потерянный, я боюсь, мне страшно, mm -hmm. да, как обычно, люди потом в последующем мы наблюдаем за судьбами людей, когда э, мама не уделяла время воспитания ребеночка во время э, беременности, и он уже появился в этот мир э, не таким недолюбленным. Да, и уже потом сложнее поверить, что мама меня любит, мама хочет быть со мной, да, она хочет сейчас почитать сказку, она хочет послушать со мной эту музыку. Да. А, сложнее это воспринять, заставлять приходится говорить. Давай почитаем сказку, давай. Поэтому надо заранее это все... В, вот как бы да. До <с линейства> начинается. От Таранквы, Гроф, очень хорошо эту тему все раскрыл, матрица перинатальной Грофа, когда действительно формируется первая матрица внутриутробной жизни. Есть доверие к миру или нет, принимает его мир или не принимает. И все это зависит напрямую от мамы. Мама — это вселенная, Бог, весь мир для ребеночка — это мама. Да, и успех ребенка зависит уже в дальнейшем, да, в карьерных достижениях, в, семейных, в семейном счастье, да, зависит от того, как мама относится К, і к да. теж. <laughs> і да. теж. Ну, папа дуже дуже приймають очі. Ви знаєте да. на всі музичний сюжет, Я дуже хочу, щоб його подивилися ви, і подивилися да, а, всі жінки, які чекають так дитину, і щоб вони дізналися, яку музику потрібно їм слухати в ці 9 угу. казкових місяців. Да. Вже на п'ятому місяці вагітності малюк чує і розрізняє звуки. Він може реагувати. На ритм мелодії вона може йому подобатися чи ні. І через нейроендокринну систему музика впливає практично на всі системи та органи дитини. Змінюється частота дихання, тонус м'язів, моторика шлунка і кишечнику. Також доведено, що немовлята пізнають, активніше реагують і віддають перевагу тій музиці, яку вони чули до народження, будучи в утробі матері. Правильна музика позитивно впливає на дихання, кровообіг, усуває втому та додає фізичної бадьорості вагітній жінці та її дитині. Отже, яку музику найкраще слухати вагітним. По-перше, місячну сонату Бетховена. Ця музика заспокоює, допомагає впоратися з почуттям тривоги. Італійський концерт Баха корисний для вагітних, якщо є проблеми зі сном. Твори Моцарта. Мелодії для того, щоб малюк був розумний. Під час практичного дослідження американські вчені дійшли висновку, що десятихвилинне прослуховування вагітними фортепіаної музики Моцарта значно підвищує коефіцієнт інтелекту майбутньої дитини. Фіделіо обетхована й угорська рапсодія ліста рекомендовані від головного болю та мігрені. П'єси Чайковського і мрії Шумана допомагають майбутній мамі та дитині краще себе. Аве Марія Шуберта заспокоює, а також допомагає позбутися почуття тривоги. Слухаючи музику під час вагітності, не варто забувати, що найкращою музикою для дитини є голос мами. Намагайтеся якомога частіше розмовляти з малюком і співати йому пісні. Хочу нагадати, що сьогодні в студії програми Мистецтво жити ми говоримо про дев'ять казкових місяців вагітності. Сьогодні у нас в гостях експерти цієї теми. це психолог, керівник клубу «Дев'ять казкових місяців Юлія Стрельченка та тренер з йоги для вагітних жінок Валерія Дейдей. Хотіла щось додати так до, до цього сюжету. Музика дійсно да, дуже на впливає і дуже важна маміна стані. Часто спрашують це. Ну, ми кажемо, що музика, а дитинка вона сприймає це вібраціями. Через, через маму да там. часто спрашують. А если, можно ли мне это слушать или это? Нужно слушать разную музыку, народные. Mm -hmm. Очень у них особенная вибрация, детские песни, там вообще настроение поднимается. Очень важно, если мама получает от этой музыки такое удовольствие, у неё аж мурашки по телу идут, то это же состояние переходит к ребёночку. Mm -hmm. Потому что музыки выбор очень огромный и очень важно, чтобы мама при этом наполнялась, да, чтобы расслаблялась, нравится. чтобы ей это нравилось, да. Да, м могут э разные рекомендации, да, музыкальные давать, но надо выбирать маме именно ту музыку, которая ее наполняет, в которой она получает удовольствие, хорошее ощущение, передавая их малышу. Если ее музыка, мягко сказать, раздражает, да, или не нравится, несмотря на то, что это было рекомендовано, лучше этого не применять. Ну мы все говорим про маму, mm -hmm. а как бывает голос татка голос, на дитинку? Да. У него низкие частоты, да, влияет немножечко по-другому на головной мозг, и э, очень важно что что говорит папа. Вообще рекомендую mm -hmm. всегда, приходим с работы, приложили к животику и рассказываем, как день прошел. И маме приятно от этого, и ребенок просто получает колоссальное удовольствие. Часто мамы говорят, очень крутится, вертится, не могу успокоить. Только папа в ручки прикладывает и тишина. Ребенок прислушивается да. к нему. Связь папы с ребенком очень важна, потому что мамы. Чувствуют напрямую, да, а mm -hmm. папа только вот так вот прислушивается, как сердечко стучит, как он там переворачивается, тоже настраивается вот эта связь со своим малышом. Да, момент сопричастности очень важен папы в родовом процессе. Так, ну и скажите мои шановни вот ставление доверительных женок устальным часом в наших лекарнях, mm -hmm. оно изменилось или нет? Сейчас это очень радует, потому да. что больше внимания идет естественному процессу: да, что э, беременность не болезнь. И рекомендуют больше гулять, больше отдыхать. Сейчас Большое количество женщин работает. Самое главное, угу. чтобы работа приносила удовольствие. Когда женщина развивается во время беременности, то развивается ее ребенок. Поэтому сейчас врачи уже больше направлены на то, чтобы э, там, улыбайтесь, смейтесь, гуляйте. Главное, не лежите на кровати, не страдайте. Да, вы не болеете. Вы да. не болейте, да. Больше переходит к естественному. Ну и к родам так же само, да, больше угу. уже на естественный момент. Потому что каждая женщина, она может родить сама. И вот этот э, установленный контакт во время беременности, он очень благоприятно влияет на роды, потому что роды это на гормонах любви, эндорфины. И когда установлена связь, роды, конечно, проходят естественно, безболезненно и очень легко. Вот состояние мама-ребенок. Mm -hmm. Так, ну у нас сегодня на выпадку вот так в студии находится тренер э, с yeah. йогой для вагинных женок. Э, с какого часу вагитные женщины должны заниматься йогой? <связанная> это перед погогами? Да, желательно, желательно перед э, тем моментом, когда забеременела женщина, уже начинать а, заниматься собой. Да, для того, чтобы уже заранее получать это счастье. Да, женщина получает счастье через понимание себя, познание себя, да, общение в группе. И она уже сможет э, более лояльно к себе относиться, полюбить себя, mm -hmm. и тогда она сможет действительно искренне отдавать любовь своему малышу. Не потому что мы сейчас сегодня сказали, женщины любите своих малышей, они у вас уже есть, да, а потому что она чувствует эту любовь к себе, и она знает, как себя я люблю, и как я могу теперь полюбить искренне своего малыша. Вот. Затем она вступает в группу для беременных, да, и ходит с первого дня зачатия до э, 40 недель, до 41 недели есть девочки, которые сегодня прозанималась, завтра уже у нее малыш на руках. Это происходит Очень спокійно э, наповнена любов'ю, щастям, mm -hmm. удовольствием, і вона отримує. нас є світлини так з вашого клубу, занять вашого клубу. Давайте на них дивитися і коментувати, що відбувається, тому що вагітні жінки вони не лише займаються його, вони танцюють, вони да, співають. Да, прошу, да, прошу да. світлини, так, от зараз ми бачимо. Це да, да. заняття танцями, восточними танцями, це заняття йоги. Mm -hmm. да, да. Очень важна да, внутреннее внутрішнє вот, для мами. состояние гармоничное, когда равновесие, маме равновесие, это йога, да да, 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 это йога, да, да, это йога. Да, а, танцуют, да, да девочки танцы, танцуют, танцы, получают удовольствие да. от процесса танцев и передают эти ну и тело готовится, мужа. потому да. что во время беременности очень важно еще, чтобы тело было готово потом и к роду, к рождению ребеночка, поэтому все действия очень благоприятно mm -hmm. да. Уже инши занятия да, мы бачим. Да, да. это... Папы готовятся. Это учат папу, да, как правильно держать. Слинги, слинги. Слинги, да, держать я, малыша, в слинге. малыша у -у -у. в слинге. Это тоже надо Очень учиться. Очень важно еще, чтобы у мамы было гармоничное состояние внутри, да. Вот... Медитация, релаксация, mm -hmm. йога, танцы, арт-терапия, рисование mm – -hmm. это все для того, чтобы мама внутри была в состоянии mm -hmm. спокойствия, убрать этот хаос мыслей, mm -hmm. свои тревоги какие-то, сомнения, а настроиться на ребенка, окутать его любовью, установить опять же вот эту вот связь. Так, Юля, ну еще питание, чего повинна бояться вагитная женщина mm -hmm. и до каких прикмет повинна ставиться с посмешкой? Сейчас уже не настолько эти все пред, э да, как, сильно, да, э страшилок много. Уже, если раньше часто бывает спрашивают, да, стричься можно, окраситься можно. Я а, да, да, говорю, да, да, главное, чтобы ты себе нравилась. Можно, если осторожно, да, без фанатизма. Чувствуем себя, потому что на самом деле не нужно лежать, нужно гулять. Конечно, не нужно ходить в те места, где идет негатив, да, где маме будет по неприятно. По Исключить желательно общение с людьми, которыми маме не очень комфортно. А вот все, что ее наполняет, можно все. Тоже вышивание, тоже вязание, это же внутренняя медитация. Мама также успокаивается, mm -hmm. да, это и мелкая моторика. Это все очень хорошо влияет mm -hmm. на ребенка. Ну, до речи, я знаю, что вы проводите медитации, так, yeah. для майбутних батьков, так, и мама мая можливість порозмовляти своей з дитину. Як це відбувається? Это какая-то uh, сказка. Мама... И мама, и папа. И папа да, mm -hmm. На занятиях присутствуют и мама, и папа. Действительно, в медитации закрываем глазки, настраиваемся на ребеночка. Можно даже оказаться в его домике таком, прочувствовать это состояние, ну, колоссальное на самом mm -hmm. деле, состояние невесомости, когда ребенок там плавает, там тепло, у Уютненько, 37 градусов, постоянная еда, там рай для ребенка. И когда мама это действительно ощущает, когда она мысленно может поцеловать его пальчики, носик, mm -hmm. глазки, это такое состояние, ты действительно ощущаешь, что там жизнь. И yeah. очень результаты, конечно, после таких техник. Э, и папа настолько включается в этот процесс беременности действительно создается вот уже триада такая мама папа и ребенок да, уже по другому беременная ходит в состоянии беременности по другому ходит да она уже находится в медитации она чувствует ребеночка она чувствует что он есть он мой я готова его принять любить и без страха в эту жизнь принять, потому что во время оружия. Вот да, Снова ну, да. вот так святыми, так да, да, да. да. Продолжаем. Такой да. момент хочется сказать: да, не всегда еще ребенок является учеником. Иногда ребенок является учителем. учителем и очень мама важно включиться в этот процесс обучения, научиться mm -hmm. чувствовать своего ребенка. А что же ему сейчас хочется? А как ему удобно? На какой стороне лежать? На спине или на боку? Да, что кушать мне сейчас хочется? Все дает mm -hmm. понять это малыш Да, проживание вдвоем уже происходит, mm -hmm. а не самостоятельно женщина mm -hmm. живет Но Мы снова говорим жизнь. про маму, yeah. <laughs> про татка забываем. Mm -hmm. <laughs> Потому что напрямую, конечно, <laughs> мать и дитя, <laughs> это вместе. да Чи может татку відчути свою дитину? Mm -hmm знаете, есть такие пары, да, когда говорят, да. мы беременные вместе, болит, болит живот, там да. Да, тянет, да. тянет Или хочется тянет. кушать, находится в одном поле. Очень да. хорошо, когда на занятиях присутствуют папы, и они действительно понимают, особенно когда понимают, а что же на этой недельке развивается у нашего ребеночка? Когда да. то пришли ко мне на занятия в на самом начале, да, пара, это была четвертая неделя беременности, и когда вопрос зашел о том, что это самый важный период, уже закладываются нервные окончания, нейрончики на седьмой неделе уже э, кора больших полушарий работает, да. да, и сейчас вот именно с этого момента уже идет и интеллектуальные способности ребенка, и они прям как включились, да, что уже сейчас мы уже беременные, уже внутри развивается жизнь. Очень важно, чтобы папа был на одной угу. волне вместе с мамой. Да, и когда папа приходит на йогу для беременных вместе с мамой, это колоссально. Он выполняет те же упражнения вместе, дышат вместе, стоят, дышат. И это проживает вместе. Он чувствует действительно там где-то спазм или что. Он говорит, у тебя все в порядке. У него спрашивают действительно. Они это вместе ощущают. Так, ну, прошу еще фотографии нам показать. Так, вот же, до речи, йога. На природе. Очень хорошо выезды на природу. Мама и настраивается, и успокаивается. Да, связь с природой. Она понимает этот процесс, что он природный. И уже в роды входит без страха да, угу. проживают труды, без Знаете, страха, у нас тоже даже бывает тема, да, когда мы разбираем, что земля, она мать, как никто понимает беременную женщину. И очень, да, вот тоже это, это, на нашей хортице занятия. Да, на да. Беременность 9 месяцев ⁇ это жизнь, уникальная жизнь, которая должна быть наполненная. У нас даже беременность создает такую шкатулочку беременности, альбом беременности, где вот эти все моменты, которые они проживали во время Надо беременности, пожить. они сохраняют период 9 месяцев внутриутробной жизни ребенка. Так, ну мы говорили про музыку, которая вплывает так на развитие акуды Что еще вплывает на гармонийный рост акуды чем тактиль... обовязково должна заниматься майбутня мама? Все тактильные ощущения. Обязательно гладим животик, разговариваем, поем колыбельные, читаем сказки, живем mm -hmm. в моменте здесь и сейчас. Есть такая техника фиксации ощущения, Что бы мы ни делали, да, берем яблочко. Чувствуем, какое это яблочко, какого вкуса, ароматы. Все mm -hmm. передаем ребенку. Самое важное – жить в удовольствии. Чем бы ни занимались, получать от этого удовольствия. Как лежим, как ходим, гуляем. Заниматься тем делом, которое приносит удовольствие. Так, ну и еще хочу сделать акцент на арт-терапии. Да. Потому что знаю, что совсем недавно для вагитных женок вы проводили мастер-класс uh, разом с художницей Ольгой Чаудрю. Давайте будем удивиться, что бы uh бывало. -huh. Yeah. И вагитные женщины, они... Uh, так, мальвали себе картины. Uh -huh. Так, много из них в первый раз это робили. А еще что вышло? Вышла краса. Вышла действительно чудесные картины, энергетические картины, наполненные. И вот это очень важно, что рисовали мы пальчиками, потому что создавали через сердце свои ощущения, переносили на, uh -huh. на холст. Действительно, каждая картина получилась настолько индивидуально, настолько наполненная. Но каждый цвет имеет свою вибрацию, да, и мне девочка говорит уже на йогу для беременных и была на арт-терапии, она говорит, я хотела нарисовать такую яркую, такую яркую, а получилась не такая насыщенная, как она хотела, на самом деле это уже ее малышка рисовала. и говорил, мама, возьми этот цвет, это уже вибрация малышки, да, на таком уровне сознания она находится арт-терапии, да, и влияние цвета, потому что цветом можно наполняться, можно даже восстанавливаться, успокаиваться через цвет, mm -hmm. и очень важно, да, которые краски, цвета мамы вносили. Да, взгляду приятно, это уже ощущение. Вы знаете, у нас осталась майже хвилина до завершения mm -hmm. программы, и программы, поэтому очень хочу от вас почути еще поради майбутним батькам. Mm -hmm. Юлечка, я вам... Yeah. Находиться в состоянии счастья. Что бы вы ни делали, находиться в состоянии удовольствия. И в моменте здесь, и сейчас. Проживать mm -hmm. этот период каждый день. Наполняться. Потому что настолько интенсивно идет развитие ребенка, которое просто ошеломляет. И очень важно, чтобы каждый момент мама проживала с удовольствием. Быть Ой. радостными, во-первых. да, Включать папу в этот процесс, потому что мама наполняется еще больше. И проживать этот момент, проживать по-настоящему 9 месяцев, сделать себе сказкой, чтобы не пожалеть потом в будущем, да, что я единственный раз была беременна, как-то проскакала <laughs> эта беременность. Будь счастлива. Я дуже вдячна вам за ваши добрые порады, так, за корисні порады. Ну и что, мои шановные, в Украине народжуются дети. Мы верим, что они будут счастливыми, они будут красивыми, но их будущее зависит сегодня от нас с вами. Ну и тому Будем молиться, молиться за спокойствие в нашей стране, за нашу чудовой Украину. До встречи!